Привет, ребята! Смотрите, этот джип возвращается из далекого путешествия. Он очень долго был в дороге, сильно испачкался, и ему срочно нужен ремонт. Скорее заезжаем в автомастерскую. Ребята, для начала машинку нужно хорошенько помыть. Приступаем к работе. Берем большую щетку и сметаем с машинки дорожную пыль. Апчхи! Все готово! Теперь хорошенько намылим нашу машинку. Еще! Здорово! Как много пузырьков! Отлично! Можно смывать! Скоро наша машинка будет очень чистая. Теперь возьмем специальную тряпочку и вытрем нашу машинку досуха. Смотрите, ребята, капельки исчезают, мы все делаем правильно. Вот так, еще немножко, готово. Ой-ой, какая большая трещина на машине. Сейчас мы ее заварим. Ура, получилось! Ой, друзья, эти маленькие жучки портят краску на нашей машине, их срочно нужно прогнать. У нас есть для этого специальное средство. Ну вот, готово! Чтобы стекла в машинке блестели и были чистыми, их тоже нужно помыть. Давай я тебе помогу. Раз, два, вот так. Ну, что дальше? А теперь обработаем машинку специальным средством, чтобы она долго-долго оставалась чистенькой. Осталось высушить ее автомобильным феном, и можно будет приступать к ремонту. Ну вот, мы в мастерской. Сейчас выровняем вмятины молотком. Вот так, их больше нет. Теперь накачаем колеса. Задние и передние. Супер! Смотрите, ребята, порвались провода. Ничего, мы их тоже починим. Красный, синий и зелененький. Отлично! Ой, масла совсем не осталось. Давайте нальем его столько, сколько нужно. И бензина тоже нет. Заливаем полный бак. Ну вот, другое дело. Ребята, смотрите, наша машинка почти готова. Сейчас мы выберем для нее новые прочные диски. Вот эти. А теперь подберем для нее яркую краску. Может, зеленую? Или красную? Пусть она будет желтенькая. Ой, какая красивая! А давай еще наклейку наклеим. Это нет. О, вот это отлично подходит. Давай ее оставим. Ура! Отлично получилось! Наша машинка как новенькая. Пока, ребята! До новых встреч, друзья!